18 марта 1837 года в рапорте командующего отрядом судов Абхазской экспедиции контр-адмирала Мельникова командиру отдельного Кавказского корпуса Григорию Розену сообщается о намерении черкесов сухим путем и морем на галерах совершить нападение на Абхазию и разграбить имение капитана Нарчу и Налыпы. В этой связи Мельников отмечает, что, далее цитата, «предписал нашим крейсерам усугубить особенное внимание и стараться всеми мерами не допустить вторжения черкесов в Абхазию со стороны моря на галерах и, будь обстоятельства позволят, истреблять таковых». Конец цитаты. С 18 по 20 марта 1919 года проходили заседания Абхазского народного совета. В своем выступлении представитель Грузинской республики в Абхазии Исидор Рамишвили заявил: «Мы знаем стремление реакционных групп народа к независимости, но для этого маленький народ еще не готов». А Самсон Чанба в своем выступлении отметил: «Сейчас грузины заняты вопросами своего государственного устройства. Государство, как известно, не может существовать без территории и людских ресурсов. Поэтому грузины стараются раздвинуть, расширить границы своей страны. И маленькая Абхазия для этого – лакомый кусок». 18 марта 1927 года, в день Парижской коммуны, пионеры Сухума послали обращение к детям трудящихся Парижа, в котором они писали: «Мы в нашей маленькой республике Абхазии, находящейся за 1000 верст от вас, на берегу Черного моря, также празднуем 18 марта, но по-иному, чем рабочие и их дети у вас в Париже. Мы победными твердыми шагами идем к новой жизни, к коммунизму, где не будет неравенства, не будет угнетателей и угнетенных». 18 марта 1978 года собрание партийного актива Абхазского обкома партии резко реагировало на письмо 130. В угоду ЦК КП Грузии коллективное письмо было расценено как аполитичное, клеветническое, извращающее как суть, так и смысл курса ЦК КП Грузии по отношению к Абхазской АССР. Материалы партактива были опубликованы в местной периодической печати, что вызвало массовое выступление абхазского народа. Проходили народные сходы и забастовки в городах Сухум, Туарчал, Гагра, в селах Лыхны, Пакуаш, Бзып. Абхазский народ требовал включить в проект новой конституции особую статью о праве на свободный выход Абхазской АССР из состава Грузинской ССР. 18 марта 1989 года на многотысячном сходе абхазского народа в селе Лыхны было принято известное Лыхнинское обращение к руководству СССР с требованием придания Абхазии статуса союзной республики. Народ фактически требовал восстановить утерянный статус. Отдельной республикой в составе СССР Абхазия являлась с 1921 по 1931 годы. 30-тысячный санкционированный митинг был созван Народным форумом Айтгылара. Нам было поручено со Станиславом Лакова написать Лыхнинское обращение. Мы его написали, и перед самым сходом было принято решение пригласить на сход руководство страны. Борис Викторович первым подписал этот документ, и потом его начали подписывать все другие руководители страны, руководители Айтгылара. 18 марта 1989 года в селе Лыхны на исторической площади, где издревле решались важные для судеб народа вопросы, был проведен санкционированный митинг, на котором было принято обращение. Под ним поставили свои подписи около 32 тысяч человек, в том числе руководители целого ряда высших партийных и советских органов, все депутаты абхазской национальности. Под обращением подписались также более 5000 русских, армян, греков, грузин и других. В нем была высказана просьба восстановить статус Советской Социалистической Республики, который Абхазия имела в 1921 году при жизни Ленина. 18 марта 2002 года учреждена Торгово-промышленная палата Республики Абхазия. Президентом Торгово-промышленной палаты был назначен Геннадий Гагулия. 18 марта 2003 года обращение Народного собрания парламента Республики Абхазия к Совету Федерации и Государственной Думе Федерального собрания Российской Федерации с просьбой о заключении договора об ассоциированных отношениях между Российской Федерацией и Республикой Абхазия. По мнению абхазских парламентариев, стороны могли бы осуществлять совместную внешнюю и оборонную политику, а также защиту границ Абхазии. Речь шла также об общей валютной и таможенной политике и синхронизации законодательства обеих стран. Годом ранее с подобной просьбой к руководству России обращался глава Абхазии Владислав Арценба.
18 марта 2008 года средствами ПВО абхазской армии над территорией Абхазии был сбит первый беспилотный самолет-разведчик. Как сообщил секретарь Совета безопасности Станислав Лакоба, самолет-разведчик упал в море. Приблизительно в полдень был сбит грузинский беспилотный самолет на большой высоте. Летал этот беспилотный самолет, он небольших размеров. На протяжении такого значительного времени он как бы обследовал территорию, проводил разведывательную деятельность. 18 марта 2011 года в Москве состоялось третье заседание Межправкомиссии по социально-экономическому сотрудничеству между Россией и Абхазией. 18 марта 2011 года в Сухуми прошел первый республиканский фестиваль оркестров абхазских народных инструментов «Абхерца». Фестиваль был организован Республиканским центром народного творчества. 18 марта 1820 года родился Кирилл Яновский, педагог, журналист, попечитель Кавказского учебного округа. Внес значительный вклад в расширение всех отраслей народного образования, а также в академическое изучение Кавказа. Инициатор издания «Сборник материалов для описания местности и племен Кавказа». Яновский оказывал помощь местным учителям, содействовал открытию абхазских школ в городах и селах. Похоронен в ограде Сухумского кафедрального собора. 18 марта 1865 года родился Андрей Лакербай, полковник, происходил из дворян Сухумского отдела. Окончил курс в Тифлисском пехотном юнкерском училище. В службу вступил в 3-й Кавказский линейный батальон. Был произведен в подполковнике, затем в полковнике. Переведен в 4-й Кавказский пограничный пехотный полк. Назначен командиром 4-го батальона. Был убит в бою с турками в 1916 году. Награжден орденами Святой Анны 3-й и 2-й степеней, Святого Станислава 2-й степени, Святого Владимира 4-й и 3-й степеней. 18 марта 1929 года родился Валентин Старцев, доктор медицинских наук, академик. Проработал в Сухумском обезьяньем питомнике более 50 лет. Им опубликовано 160 работ по физиологии и патологии человека, 7 монографий. Был вице-президентом Академии наук Абхазии, избирался академиком Российской народной академии наук. 18 марта 1951 года родился Отар Ломия, герой Абхазии. С первых дней грузино-абхазской войны Ломия – командир роты спецназа, затем командир 1-го батальона 3-го полка группы «Ласточка». После войны работал управляющим Ткварчальским филиалом коммерческого банка «Гарант Банк». Участвовал в ликвидации грузинских бандформирований в Гальском районе, Майской операции и в антитеррористической операции в районе Ходжала. 18 марта 1972 года родилась Мадина Бегуа, живописец. Выставлялась в Сухуми, Москве, Санкт-Петербурге. Персональные выставки прошли в Сухуми и Москве. Ее работы находятся в Государственной картинной галерее Абхазии, а также частных коллекциях России, Канады, Швейцарии. За последние 10 лет в день 18 марта самая высокая температура была зафиксирована в 2011 году, это плюс 14 градусов. Самая же низкая температура в 2012, это минус 2 градуса.